значение слов и выражений в рубрике «Словоблудие». Халява. В современном русском языке слово «халява» обычно употребляется в значениях «бесплатно» или «не прилагая никаких усилий». Существует мнение, что слово «халява» произошло от ивритского «халев», то есть «молоко». Ранее в еврейских общинах по пятницам раздавали бесплатное молоко для бедных семей, ну то есть халявное получается молоко. Более очевидной является версия о том, что это слово к нам пришло из сапожного дела, в котором голенище сапога как раз таки называлось халявой. Голенище было пришивным в сапоге и менялась лишь изношенная головка, что делало производство нового сапога значительно дешевле. Распорка халяв была простой, но нужной работой. Также, возможно, халява происходит от польского халева – голенища. Дело в том, что бедные шляхтичи, в том числе служившие или воевавшие в России, брали на голенища, то есть закладывали в сапоги мелкие подарки, еду или просто что-то, что можно было взять бесплатно, то есть на халяву.